Всем привет! Рада вас приветствовать на своем канале. Сегодня в видео я покажу вам картинки, которые нашла в интернете. Вот такой рождественский автомобиль. Мне он очень понравился. Мне кажется, это очень атмосферное. Но я нашла еще вот такие варианты оформления, использования детской машинки. И мне они очень понравились. Мне показалось это так настолько интересным использовать вот машинку в качестве такого кашпо, менять там композицию по сезонам. Мне показалось это вообще супер идеей. Мне захотелось ее реализовать. Я стала искать, где найти такую машинку. Я искала в интернет-магазинах, в детских магазинах, но все попадалось мне не то. Машинки были пластиковые, можно было что-то подобрать, но, знаете, вот, не то пальто, и я не знала, где можно найти такую машинку. И тут я вспомнила, что в детстве у моего брата была машина, такая металлический КамАЗ, большой, красивый. И я подумала, да, на Авито, надо посмотреть на Авито, и советского периода игрушки, возможно, я что-то найду. И действительно, я нашла, было достаточно много предложений, но цены, к сожалению, меня совсем не устроили. Такие средние приличные машинки стоили от 3000 рублей выше, 3, 5, даже за 15 тысяч были машинки. Я думаю, это, наверное, для каких-то коллекционеров. Я все-таки пока не готова ради вот даже своей идеи, ради такого кашпо отдать такую сумму. Но все равно я периодически мониторила эту тему, смотрела какие-то новые объявления. И тут я нашла одно объявление, которое мне понравилось. Машинка была сфотографирована крупным планом. Меня это подкупило. Была она почти новая, и цена у нее была до 1000 рублей. Я подумала, что нужно брать. Машинку я заказала, оплатила, мне вот пришла посылка. И когда я ее получила, посмотрела коробку, я поняла, почему эта машинка стоила так бюджетно, потому что она действительно была маленькая. Да, есть такой эффект, что когда ты смотришь на фото, кажется большим, потому что сфотографировано крупным планом, а в результате вот оказалась машинка маленькая. Я еще не доставала, сейчас вместе с вами откроем, посмотрим, но я все-таки немножечко разочарована, потому что машинка явно меньшего размера, чем я рассчитывала. Упаковано все очень хорошо, все добротно, машинка пришла целая, но единственное, да, как я и предположила, она оказалась миниатюрная. Я немного расстроена, но все равно я буду ее использовать, потому что раз купила, нужно использовать. Она замечательная, потрясающая, то, что я и хотела. И такая форма угловатая. Сейчас очень мало таких машинок с такими вот чистыми формами угловатыми. Все такие более сглаженные, круглые, такие, менее реалистичные, что ли. А это прям вот то, что мне нужно. Вот здесь в кузове я хотела делать композицию. Уже придумала какую, подобрала материал, ждала эту машинку. Но сейчас вижу, что она прям совсем малютка. И мне бы хотелось в 2 раза побольше. Но ничего, я сейчас ее задекорирую, немножечко видоизменю. Сделаю там композицию. Не зря же все-таки я ее ждала и приобретала. Но все-таки буду еще мониторить Авито и искать машинку чуть большего размера. Да. Итак, желтый кузов мне не подходит, поэтому я его буду перекрашивать. И перед тем, как начать, я немножечко его ошкурю, поверхность, просто чтобы краска лучше ложилась, чтобы поверхность все-таки на шероховатую она ложится лучше. Это прям совсем такой гладкий пластик. Я прошлась, шкурку я взяла слишком крупную. У меня даже появились такие немного крупные царапины. Я думаю, ничего страшного, для моих целей как раз подойдет. Такая получится немножко состаренная поверхность. Окрашивать я буду вот такой акриловой краской, цвет шалфей. Мне она очень понравилась, и как она ложится, и цвет очень приятный, мне подходящий. В итоге машинку я окрасила в 2 слоя с промежуточным просушкой, и этого мне вполне хватило. Получился достаточно плотный слой.
Вот такой результат у меня получился. Сверху я еще прошлась полусухой кистью, такой темно-коричневой краской, чтобы добавить такие потертости, фактуру выделить. И вот этот металлический кузов я тоже немного покрасила белой акриловой краской и добавила тоже таких коричневых потертостей. Внутри я красить не буду, потому что там будет композиция. Я беру кусочек пенопласта. Я не очень люблю делать композиции в пенопласте. Он очень плотный, плохо протыкается, потом все это деформируется, когда пытаешься что-то добавить. Но у меня нету сейчас флористической губки под рукой, а хочется уже сделать композицию сейчас, поэтому буду использовать пенопласт. Я приклеиваю его на капельку горячего клея, потом я с легкостью смогу это все удалить, просто чтобы он не ерзал, никуда не делся. С помощью шила я помогаю себе, делаю отверстие, и я решила использовать хлопок. У меня была такая задумка изначально. Единственное, что я все-таки рассчитывала на то, что машинка будет побольше. И, конечно, сейчас я смотрю, и вот эти коробочки хлопка, они немного крупноваты для этой машинки. Вот тыквы, они вроде бы нормальные, а хлопок немного крупноват. Но я уже ничего не стала нового искать, заменять. Сделала, как сделала. Результат мне, в принципе, понравился. Я довольна. У меня даже ребенок, когда увидел готовую композицию, сказал: «Мама, как красиво». В общем, нашей семье понравилось, поэтому с удовольствием любуюсь результатом. Но, конечно, хотелось бы лучшего и большего, но будем к этому стремиться. Также я еще добавила веточки эвкалипта. Немного добавлю вот этих сине-зеленых веточек тоже для цвета. И еще я добавила немного золотых ягодок и белых, потому что мне хотелось немножко разбавить эту композицию, добавить каких-то мелких деталей. Ну что, вот такая композиция получилась. Она получилась яркая, красивая, в той цветовой гамме, которую я хотела. Ну, единственное, да, немножечко размер машины. Ну ладно, не будем уже об этом. Очень много я об этом сказала. Будем довольствоваться то, что есть. Вот такая композиция получилась. Я сейчас покажу, как это все будет смотреться на камине. И еще немножечко с вами поговорю о осеннем декоре, что я еще там на своем камине придумала. Ну что, вот так вот моя малютка смотрится на камине. Но не знаю, я довольна. С одной стороны, я очень довольна. Вот если бы она была такая крупная, эта машинка, было бы вообще просто то, что я хотела. И как она у меня покрасила, ее мне нравится. Ну, в общем, буду искать. Буду искать. А сейчас хочу показать вам вот картинки. Я выбираю по сезонам картинки, которые мне нравятся в интернете. Муж мне их там как-то обрезает, что-то там с ними делает, и потом мы относим в ближайшее фотоателье и на фотобумаге распечатываем. Здесь вот даже есть автограф автора, наверное. Вот такой букетик. Здесь вот немножко цвет не совпал, ну, потому что муж прям так с экрана как-то делает и распечатывает. Вот этот букет я оставлю для зимней композиции. А вот сейчас поставлю вот эти тыковки. Мне не очень понравились и цветовая гамма, и вот этот рисунок. Очень замечательный. И сейчас покажу, что там у меня получается. Ну что, вот так вот у меня в этом сезоне выглядит поднос. Не то, что я хотела, но вот эти веточки я оставила с лета. У них такой приятный песочный оттенок. Мне не очень нравится, я их оставляю. Единственное, я бы, может быть, добавила несколько веточек физалиса. Ваза тоже вся та же. Вот эта ваза маленькая луковка тоже у меня постоянно присутствует. Фоторамка. И вот в ней вот эти тыковки, мне кажется, выглядят просто замечательно. Сюда я хотела купить какие-то керамические тыквы белого цвета или серого, очень пастельных тонов, но ничего не нашла. В прошлом году в фикс-прайсе были такие белые тыквы из доломита, но я вот их не купила и сейчас очень жалею. Мне бы они сюда просто идеально подошли. Очень мне хочется. В этом году я ждала, думала, может быть, что-то интересное привезут, тыквы какие-нибудь интересные, но, к сожалению, ничего такого не привезли. Были тыквы только из ткани, а старых у нас не осталось, поэтому я не смогла ничего купить. Но если я увижу где-то, обязательно куплю. Вот эта тыковка, это пенопластовая, такая ярко-оранжевая, тоже из фикс-прайса. Я ее просто перекрасила, пока поставила ее и добавила вот такую свечку тоже из фикс-прайса, белую.
Ну, пока такая композиция. Возможно, потом я, если найду что-то, то заменю. Так мне в общем и целом нравится очень, как цветовая гамма смотрится. Вот это моя малютка здесь стоит, тоже меня радует. Подсвечники я в этом году сделала такими минималистичными. На свечи приклеила сухоцветы. И все. И решила больше ничего не добавлять. Появился такой оранжевый акцент. И мне это очень нравится. Пусть будет так. И также я еще над камином повесила вот это панно, тыкву, которую я делала. Мне оно тоже нравится. И я, в принципе, довольна. Да, хочется вот так вот немножко щелкнуть пальцами, чтобы вот моя машина превратилась в большую. Тогда было бы вообще все идеально. Еще я хотела добавить напольные фонари деревянные, но не сделала. Не знаю, успею в этом году сделать или нет. Ну вот пока у меня все выглядит вот так. Рада была с вами поболтать. Спасибо большое за просмотр. Оценивайте видео. И пока-пока. До новых встреч.